Азовское море, 9 сентября, 2023 год. Ветер 14 метров в секунду. Вода в Азовском море теплейшая. Плавать очень комфортно, вылезать прям не хочется, потому что разгоряченный. Ой. А купаешься-то в чем? Не знаю, мне очень нравится Азовское море в сентябре. Кому как, а мне это. Главное не забывать носочки одевать. Молодец.